Что делать? Que faire? C'est simplement une conversation. Je vous pose des questions. Ça aide les hommes à comprendre qui vous êtes. C'est plus vivant que des photographies. Согласна. Oui, je suis d'accord. Pouvez-vous vous présenter votre prénom, votre âge, votre travail? Меня зовут Людмила. Je m'appelle мне Людмила. 34 года. J'ai 34 Я ans. практикующий психолог. Je suis psychologue. Я не работаю наемным сотрудником, я развиваю. Je ne travaille pas dans un cabinet psychologue. J'ai mon propre business. Трансформационные игры, Je fais des jeux de работаю transformation. индивидуальные консультации. Je fais des consultations Мое individuelles. хобби, которое переросло, в принципе, в мой доход и в C'est мою mon работу. hobby qui s'est transformé en fait en profession. Игры, да. Des jeux de transformation, Но это как мини-тренинги. ce sont comme des Для людей как mini-trainings личностного роста, но в виде pour игры. croissance personnelle, mais sous forme de jeu. Все мы с детства, и мы любим играть. В детстве Depuis любили l'enfance, играть, и on aime ребенок tous jouer. через игру, он L'enfant, à узнает travers этот le мир, jeu, через il apprend à игру. connaître le monde. Оказывается, взрослый человек через Et il игру apparaît может que узнать себя, les adultes получить ответы aussi на свои вопросы, peuvent avoir des создать réponses à leurs кардинально questions другие результаты в своей avec les жизни. jeux Поэтому вот я et voir des провожу changements такие cardinaux игры, dans leur как vie. мини-тренинги, да, но Ce sont работа des jeux comme des более mini-trainings, психологическая, да, des jeux через psychologiques. игру. То есть есть поле, кубики. Il y a des cartes, des dés, des jeux de société. Ce sont des jeux Да, да, de это société. настольные игры, да. То есть раз- Vous Не, êtes это обычно avec un группа patient? людей, Non, c'est dans un это groupe 4, de 6 personnes. человек, 8 человек. Это Parfois 4, 5, групповая 8 игра. personnes. Ce sont des jeux Да, en groupe. такой мини-тренинг на 8 человек. Des mini-trainings avec 8 personnes. Групповая игра. Des jeux de groupe. Да, это очень интересно. C'est très Ну, мне intéressant. нравится. J'aime Людям beaucoup ça. тоже. Les gens aussi. Да. Et les gens changent vraiment avec le jeu? Меняют те, которые хотят чего-то изменить в жизни. Les Не gens все changent. Не все хотят. Non, pas tous Да, qui veulent те, кто changer. хотят, те, конечно, меняют Ceux много qui чего veulent меняют. peuvent beaucoup changer dans leur vie. Quels sont les problèmes que les gens veulent changer dans leur vie, veulent transformer dans leur vie? L'argent Хотят больше доходов Les gens и veulent plus d'argent отношения, et- семья, отношения. et les То есть relations de это, couple. наверное, в наше время самое актуальное. Что À notre époque, c'est probablement ce qu'il y a de с этими запросами demandé. люди приходят. C'est avec ces demandes-là que les gens arrivent pour me voir. Больше дохода и хотят Plus d'argent и качественно другие отношения в своей Et семье. aussi des Ну, либо relations de вообще qualité создать dans le couple. отношения, у кого их нет. И какие больше всего проблемы вы заметили сейчас? Et quels sont les problèmes les plus fréquents dans les relations de couple en Ukraine? Ну, наверное, то, что, к сожалению, но Malheureusement, у нас очень много мужчин не хотят брать beaucoup d'hommes ne veulent pas ответственность за prendre la свою даже responsabilité, жизнь, не то, что, да, за même de семью, leur за vie, детей, за женщину. encore moins de leur famille et des Если они enfants. не берут на себя ответственность. Ils ne prennent pas de Виноват кто responsabilité. угодно, но только Tout le monde est coupable, mais pas сам eux. человек, да. mais Я в pas это lui. не верю. Я знаю, что если Je в ne моей crois pas à жизни ça. что-то не получается, но это точно я это создала, и точно от меня Si quelque зависит chose это ne réussit pas dans sa vie, ça dépend ни от forcément de кого-то, soi. ни от Ça правительства, ни ne от dépend pas du какого-то gouvernement, ça ne человека, dépend да, pas de либо telle ou чего-то telle там personne. еще. Ça dépend de Поэтому soi. у нас есть такая в стране проблема, да, Et что c'est- большинство, конечно, не хотят брать ответственность. на Les себя. hommes ne veulent pas prendre de responsabilité. Et vous avez remarqué que ce problème est plus fréquent chez les hommes? И от женщин, и от мужчин. Non, les hommes et les Женщины femmes. у нас очень много на себя Les femmes берут. prennent beaucoup de responsabilités sur Да, leurs и épaules они, в принципе, создают то, что как бы они не дают et elles ne donnent pas пространства d'espace для pour мужчины, les да, для hommes, того, чтобы мужчина pour que l'homme создал что-то puisse кардинальное. Они, faire quelque chose по dans cet большому счету, espace. мужчин не верят. Elles ne font pas confiance Ну, aux это hommes. не верят их мамы, мальчиков, Ça vient да, des мальчики mères qui вырастают, élèvent leurs женщины, enfants comme ça. которые не верят. А потом женщины много на Et себя ensuite, les берут, femmes prennent да, beaucoup не sur la дают responsabilité. пространства, да. Elles ne Мужчина laissent pas de со place своей стороны pour les не hommes. берут Et les ответственность. hommes ne prennent plus de responsabilité en Это conséquence. сложилось Cela исторически. se fait du fait de l'histoire. Я когда-то думала, что это изменю. Je и pensais alors que ça allait максимально changer et je от себя faisais des сделаю, efforts pour да, que ça но change. всё-таки я понимаю, что, да, еще от людей много Mais зависит. ensuite, j'ai compris Но que хотелось бы ça это dépend изменить. beaucoup des gens Я si верю les в gens то, veulent что может changer ou быть pas. по-другому. Я знаю, что может быть по-другому. Et je sais que ça peut être Я знаю семьи, différemment. в которых по-другому. Je connais des familles où ça se fait de façon différemment. Ici à Да. Khmelnytsky. Ну, это мои И друзья. у вас уже были отношения? Vous avez eu déjà des Не, я relations? замужем J'ai не jamais была, été у меня mariée. отношения были, но замужем я не была, детей Je n'ai pas d'enfants. Детей нет? у меня нет. И вы хотите... Et vous voulez avoir des enfants, une famille? Oui, bien sûr que je veux. Думаю, я к этому уже доросла. Je crois que je suis prête pour cela. Хочу иметь семью, хочу Je veux avoir une иметь famille, des детей. enfants.
И какой мужчина вы Quel genre d'homme vous voulez rencontrer? Я хочу мужчину, у которого есть свои Je voudrais мечты. rencontrer un homme qui a У ses него propres должны быть rêves. свои Il doit avoir мечты, ses rêves, свои ses желания, souhaits, свои цели ses buts какие-то dans в la жизни, vie, которые он реализует. qu'il veut réaliser. Они не просто у него мечты, Pas seulement он des rêves, mais реализует. qui veut les Плюс, réaliser. конечно, хочется, чтобы был человек, который Je voudrais готов rencontrer un homme qui est реализовать prêt мои мечты и мои aussi желания. à m'aider à Вот, réaliser который mes rêves готов, et mes souhaits, поддержать qui va me soutenir, то, чем я занимаюсь, да, хотя бы как бы принять qui va это, accepter ce que je fais dans mon travail, не быть против, qui ne sera да, pas принять contre то, что, чем я ce que je занимаюсь, и, в принципе, готов там, быть рядом, qui sera да, prêt à создавать être какие-то свои причем proche de moi, результаты, да. qui veut avoir des не résultats. исполнит ваши мечты, потому Oui, il что ne va pas никто не réaliser vos rêves parce que Да, personne ne peut да. réaliser vos rêves à votre place. Конечно. Bien sûr, Но быть рядом, это да. être proche de moi, c'est cela. Это поддержать, но человек может... Soutenir. Bien sûr que moi aussi, je vais soutenir je vais soutenir cet homme à réaliser ses rêves. Я считаю, что это круто, когда люди реализуют. C'est génial quand les hommes et les femmes réalisent leurs rêves. ваши мечты. Et c'est quoi vos Я rêves? мечтаю путешествовать. Je voudrais voyager. Очень хочу увидеть Je voudrais мир, vraiment voir le хочу. monde. Самая такая ближайшая мечта, это, конечно, Греция. Mon rêve le plus proche, c'est d'aller sur la Grèce, Хотела там просто en пожить, Critée. хотя бы месяц пожить. J'aimerais bien vivre un mois dans une île en Grèce. Хотела бы увидеть весь Je мир. voudrais voir le monde. Плюс я планирую, вот сейчас работаю, как бы запустить то, что я делаю через интернет. J'aimerais aussi réaliser ce que je fais Потому sur что Internet. всё-таки, я думаю, что я не хочу жить здесь, хочу жить Je voudrais в vivre другой ailleurs, dans un стране, autre да, pays, возможно, в Европе, peut-être en Europe, возможно, где-то в другом месте, dans une autre но place. в другой стране. Но то, чем я занимаюсь, я бы хотела Ce que этим je fais, je voudrais заниматься le дальше, réaliser, поэтому я mais хочу le faire aussi запустить это sur как Internet, онлайн. comme un service online de psychologie. Да. Игры, Des психология, jeux de да, psychologique да, sur да. Internet, avec Skype. Ну, как-то да. Пока я не сильно понимаю, Mais как tant это que je ne будет, comprends pas но exactement вот. comment ça marcherait, c'est difficile. Ну, еще, конечно, на мечтаю русском про En языке, russe alors? Да, да. Ou en ukrainien? На украинском, русском. En russe et en Со ukrainien. временем и Et peut-être английском. même en anglais. Ну, я сейчас учу просто. Simplement, j'étudie l'anglais en ce moment. Пока так, по чуть-чуть, но получается. Je réussis un petit peu. Он дается, ну, C'est difficile, mais все получится, je vais réussir, я думаю. je crois. Это я осилю. Je fais des Если efforts. другое осилила, то я это осилю. Je mets des Конечно, efforts еще là-dedans. хочу Bien sûr, je vais avoir une famille et des enfants. такое сейчас. Окей. И что вы можете сказать о вашем Qu'est-ce que городе? vous pouvez dire de votre ville, Khmelnytsky? Вы родились тут? Да. Vous êtes né ici? Я здесь Oui, je suis né. родилась, я здесь выросла. C'est là que j'ai grandi. Ну, Родители из... Vos parents sont de ну, не с Khmelnytsky? самого города, как бы с области. Pas de la ville même, mais de la banlieue. Как бы. Ну, моя мама сейчас живет в Ma mère Хмельницком, vit отец à в Khmelnytsky, другом mon père vit dans une autre ville, ils sont séparés. Вот. Ну, я здесь выросла. Я люблю это. J'aime cette ville. Хотя многие люди, которые сюда приезжают с других городов Украины, Beaucoup de personnes qui viennent многим он не ici, нравится. qui viennent d'autres villes d'Ukraine, ça ne leur Этот plaît pas. город, в нем нет такого там исторического Parce que центра, on n'a pas de да, centre какого-то там historique. глобального. Хотя есть история, историческое значение есть, но Il y a какого-то une каких-то signification зданий, historique, ну, чего-то mais il n'y a такого pas нет. de То bâtiments, есть de есть у нас musées, города в Украине, которые имеют alors qu'il y a более des villes en историческое Ukraine qui ont beaucoup plus значение, de в этом плане centres они historiques, красивые. comme Odessa, Одесса, Lvov, Львов, Черновцы, Черновцы, Тернополь, да, то есть Тернополь. они как бы такие. Но Хмельницкий, он довольно Mais уютный. Khmelnytsky, c'est une Здесь ville хорошо, confortable. комфортно, но это торговый Mais c'est une ville de marchands. рынок. Здесь везде Il y a des рынок, marchés здесь ici, везде partout. чего-то продают, Ici, on да. vend des То choses. есть это такой торговый город, C'est но une при том ville он довольно marchande. спокойный. Mais elle est très calme. Спокойный, тихий, Calme, комфортный, confortable, небольшой, petite, да. Да, принципе, мирные. paisible. Да. И спокойно, здесь очень много, в принципе, хороших Ici, il y a людей, beaucoup de здесь gens очень intéressants, много gentils. знакомых, друзей, J'ai да. beaucoup Ну, d'amis. меня знают Beaucoup de много, gens me connaissent ici. в принципе. Ну, исходя из моей, конечно, Bien sûr, c'est à cause de mon работы, travail, исходя из того, чем я de ce que je занимаюсь, да, то есть такой публичный Je человек. suis une personne Знаешь, в publique городе ici. Хмельницком, ну, я люблю этот J'aime город. cette Мне ville. когда-то казалось, что я жить буду только Alors je pensais dans le passé que je vivrais seulement ici, que j'irais nulle part. Последние 2 года Mais я les 2 поняла, dernières что années, j'ai compris здесь que уже места мало. ici, Куда-то je m'ennuyais un больше, peu. Je дальше, voudrais чего-то voir quelque много chose de больше. nouveau, Хотя этот город всё равно люблю. même si j'aime ma ville, bien entendu. Красивый, C'est une belle ville по-своему. qui a son Ну, style. парк красивый. Les parcs sont beaux. Природа красивая. La nature est belle. Люди здесь такие, ну, попроще. Les gens ici sont simples. Потому что есть города, где Parce qu'il y a des villes d'autres formats. Там такие люди
больше À Odessa, par понты. exemple, les gens sont un peu А plus здесь, ну, так, coincés. попроще. Ici c'est plus simple. Хотя из того, что у нас здесь Ici, рынок, on a un много marché, чего et il y a продается, beaucoup то многие de choses qui se кто там с Киева, vendent. если приезжают, то говорят, что Les у gens нас de там все Kiev очень модные, все очень круто одеваются. viennent ici et ils trouvent qu'ici les gens sont bien habillés. Да, много дизайнеров. Il y a beaucoup de designers ici, Продают одежду. Да, да. Ну, много чего dans les привозят habits. сюда, привозят с Китая, с Турции продают. Il y a beaucoup de choses А qui viennent de много здесь Chine, шьют на de Turquie, месте, да, qui очень arrivent много. ici, qui sont vendus ici au Много marché. городов, люди приезжают, они couture. здесь старятся и продают у себя. Как бы, отсюда И может везут. быть поэтому, если это торговый Si c'est центр, une ville поэтому marchande, больше растет, c'est pour ça и qu'elle se développe autant. в этом городе. Ну, здесь говорят, что очень много денег Ici, il y a проходит beaucoup d'argent qui города, circule. и сейчас Хмельницкий очень сильно Il y a строится. beaucoup de constructions à Очень Khmelnytsky, много нового чего beaucoup de строится. nouvelles Плюс по maisons, Украине он, по-моему, d'appartements. на первом или на втором месте по застройке. C'est la première ou la deuxième place en Ukraine pour le nombre de constructions à Khmelnytsky. Но сейчас, да, он сильно растет. Beaucoup de grosse croissance de la ville. Mais il n'y a pas beaucoup de Ну, touristes. туристов, да, это не Ce n'est pas туристы. une ville touristique. Это Львов. Lvov, c'est туристический, touristique. Там очень много. Ну, мне просто, я в Львове училась. J'ai étudié à У меня Lvov. в Львове тоже есть друзья. J'ai des amis В là-bas. принципе, город знают, то там, Oui, да, là-bas, c'est там une очень ville много. Даже touristique. Même les universités, с разных стран. il y a des gens Здесь de такое. différents pays. В Ici, non. Тернополе много тоже. À Ternopol aussi, à Kiev Понятно, aussi. это столица. C'est la Ну, и capitale. во Львове там же аэропорт. есть. À Lvov, il y a un aéroport aussi, Да, c'est есть, plus да. pratique. Здесь так, базар. À Khmelnytsky, c'est le bazar. C'est le marché. Ну, спасибо Merci большое. beaucoup. Было C'était очень très intéressant. Взаимно. Pour moi aussi. Merci beaucoup. Таня, я не поняла, ви що Львов рекламуєте? Таня, кажу. Який Львов? Надо, щоб в Хмельницький їхали. Нафіга Да. вони нам у Львові, я ізвиняюсь. І в Хмельницький поїдуть. Чесно, так?